Ya, pertarungan ulang paling brutal dan legendaris di tahun 2015. Sebuah duel yang bukan hanya soal gelar juara dunia, tapi juga soal mental baja, keberanian, dan daya tahan manusia. Sang juara bertahan dari Jepang, Takashi Miura, terkenal dengan hokiri mematikan yang telah merobohkan banyak penantang. Melawan petinju tak terkalahkan asal Meksiko, Francisco Vargas, datang dengan gaya agresif dan tekad merebut sabuk juara dunia pertamanya. Tanpa ada yang menyangka bahwa duel ini akan berubah menjadi perang tanpa ampun, penuh drama, jatuh, dan comeback dramatis. Inilah kisah lengkap pertarungan Takashi Miura vs Francisco Vargas, 21 November 2015. Memasuki ronde pertama, Vargas langsung tampil agresif. Ia menekan sejak awal dengan kombinasi cepat ke kepala dan badan. Miura masih sabar menjaga jarak sambil menunggu momen lepas hokiri andalannya. Di akhir ronde, Vargas terlihat aktif dan unggul dari segi volume pukulan. Есть определенные интересные моменты. Подсел Крис, стучу по дереву, потому что Полновик внимательно наблюдает за состоянием. Надо присесть, мне кажется. И не берет. Еще минута в первом раунде. Для всех японцев левая рука у Миуры. с этим словом они живут и так проводят все. Стиль же первого раунда. Тяжелый первый раунд. Убирается. Дроги сейчас. Да, не пришел русский. Ох, справа еще. Memasuki ronde kedua, Vargas kembali mengambil inisiatif. Jab cepat disusul strength kanan beberapa kali masuk bersih. Miura mulai membalas dengan pukulan ke badan, tapi Vargas masih lebih dominan. Tempo tinggi sudah terasa sejak awal laga. Tanda ini bukan pertarungan biasa. Хорошо Варгас использует. Мне кажется, не пришел. С одним и с другим боксером его слишком открывает голову. И он сразу вкатился в поединок. Он прям вошел. Ну давайте так, если посерьезно. Опять справа. Главное, все получилось. И хорошая скорость. И я сразу такой плотный удар. Даже из печени. Миура просто так не сдастся. Ну, бокс нравится и зрителям. Раунд не закончился, а событий и эпизодов в этом бою. Мы говорили о том, что 72 точных удара Ригондо нанес. Они очень были два размашистых сбоку удара. Memasuki ronde ketiga, Miura mulai menemukan ritme. Hokiri kerasnya mulai mengenai sasaran dan membuat Vargas sedikit goyah. Namun Vargas tidak mundur, ia justru membalas dengan kombinasi brutal. Kedua petinju saling bertukaran pukulan tanpa rasa takut. Ronde berjalan sangat keras. Тяжелый, кстати, в своем прошлом поединке. Считаю, что так пройдет. Я вспоминаю, как Миура начинает подстраиваться. Времени было немного. Месяц. Пропускает. Сверху такой, да? Ну, сверху, но при этом Что он так долго продолжаться тоже не может. Уж слишком. Ух, серия боковых ударов. Очень сильный удар. Сразу впечатление, что пропустил бокового, практически не зашел от тела, но он будет намного. Memasuki ronde keempat, Miura melepaskan hokiri keras yang menjatuhkan Vargas ke kanvas. Vargas bangkit dengan wajah terluka, terutama di sekitar mata kanan. Miura mencoba menyelesaikan laga, tapi Vargas bertahan dengan luar biasa hingga ronde berakhir. Когда сумма этих ударов накопится. С двумя соперниками сначала тяжело было. В этом раунде как-то становится. Фокус встал на место. Едет и просто закатывает в асфальт. Знаете, голова висит постоянно рядом и постоянно рукой. Не обращает внимания на опущение. Опа! И все. Когда Miura навел. Masuki ronde kelima, Vargas menunjukkan mental baja. Meski mata mulai bengkak dan berdarah, ia kembali menekan. Kombinasi kiri kanan terus dilepaskan. Miura tetap berbahaya, namun mulai terlihat kelelahan karena tekanan tanpa henti dari Vargas.
И смотрите, еще Прямые удары. опасно. Если он попадает в центр, то положение внизу, центр тяжести внизу, и начинает выживать уже. Мешает. Причем рассечение это меньше из его проблем. Вот как раз удар потом. Говорит о том, что японец очень много нанес удар в область солнечного сплетения. Но я думаю, что Варгас понимал, что самый тяжелый не был, да? Но это все зависит только от... Что они готовы к этому поединку. Хотелось бы. Memasuki ronde ke-6, pertarungan berubah menjadi perang jarak dekat. Kedua petinju berdiri saling berhadapan, pertukaran pukulan keras tanpa banyak bergerak. Darah mengalir di wajah Vargas, tapi ia justru semakin ganas. Miura mulai sering terkena pukulan bersih. Да, Такаши Миура, наверное, Не безупречен в защитных действиях. и сейчас вот так все, в принципе, под его диктовку. Это тоже качество. Да, но зато последний рубеж обороны. Что качество. Иногда В этом раунде, кстати, Варгас получше смотрится. Или Миура чуть-чуть подустал, еще стал чуть-чуть. мощнейшим ударом, безусловно, но передняя рука у него для того, чтобы просто... Мне, кстати, иногда такой прием. Казалось бы, передний тоже бить можно, но нет, ну как ты и сзади бьешь. В каждом перерыве. Memasuki ronde ke-7, Vargas terus menekan, mengurung Miura di tali ring. Pukulan ke badan membuat Miura melambat. Miura masih sempat membalas dengan hook kiri, tapi tenaganya tidak lagi sekuat ronde-ronde awal. Ronde ini jelas milik Vargas. Всем видом показывает, что левый я сейчас тебя защитил. Вот когда прямо идет на соперника, то есть вот Варгас терпит. Пытается отвлечь. а так Варгас чуть-чуть подстроился. Но там Целься в грудь, да? Да. Вот, а придет попадет подворот, под подворот. открыться. Там все придет. Дойди. И вообще мы уже говорили. Очень в минимальных весах. Известно. В общем-то, не опасно, насколько они легче. Самые неприятности начинаются. Memasuki ronde ke-8, Miura tampil kehabisan bensin. Vargas semakin percaya diri memukul dari bagian sudut. Kombinasi panjang membuat Miura beberapa kali kehilangan keseimbangan. Wasit mulai memperhatikan kondisi Miura dengan serius. в защите понимают они, что могут рассечение ему нужно Двигаться. Ему Но это уже трудно сделать. очень хочется подсказать Варгасу, чтобы он все-таки не рубился, потому что нападает Варгас сейчас. На серии одиночным он ничего не сделает, ничего не выиграет. как уже было сказано. Как стоять будет, как просто. Японец. Ну, вот японцы очень прям отличаются. Скрыто, многие встречают. Чуть запоздало это эффект был. Ну, может, только... Далек. В рану. Вот туда же попал он положение. Был Варгас. Двинку минуту. Masuki ronde ke-9, Vargas membuka ronde dengan hujanan pukulan. Kombinasi kanan-kiri menghantam Miura tanpa balasan berarti. Miura akhirnya terjatuh dan bangkit dalam kondisi lemah. Vargas kembali menyerang dan setelah rentetan pukulan tak terjawab, wasit menghentikan pertandingan. И очень много времени осталось еще. Агрессивный Варгас. Да. Что творит Вар? Происходит или нет? Вряд ли. Все, кто-нибудь остановил канала Матч ТВ. Вы говорили? Hasil akhir, Francisco Vargas menang TKO ronde ke-9, juara dunia WBC Super Featherweight. Pertarungan ini dikenang sebagai salah satu fight of the year. Ini adalah bukti bahwa dunia tinju hati seorang petarung bisa lebih kuat dari rasa sakit. Francisco Vargas bangkit dari knockdown bertarung dengan wajah penuh luka dan menutup laga dengan kemenangan TKO yang spektakuler. Sementara Takeshi Miura meski harus kehilangan gelarnya, tetap meninggalkan ring sebagai pejuang sejati yang bertarung sampai titik darah penghabisan.